Чувашская сказка «Как ловили луну». В одной маленькой глухой деревушке жили старик со старухой. Как-то в день Пасхи, под вечер, старуха пошла набрать воды из колодца. Заглянула в колодец и увидела в нем луну. Удивилась старуха тому, что луна сошла с неба и в колодец упала. Испугалась и побежала в избу старику рассказывать. Старик взял кочергу и вместе со старухой вышел ловить луну. Опустил он кочергу в колодец, дернул, а кочерга возьми, да за сруб зацепилась. Тянут-потянут вместе со старухой, никак вытащить не могут. Поднапряглись из последних сил, и тут деревянный черен оторвался от кочерги, кочерга упала в воду, а со старик со старухой отлетели в разные стороны. Поднимаясь с земли, старик увидел на небе луну и сказал досадой и сожалением: «Ах ты, шельме! Хотел на стенку повесить, чтобы в избе светило. Так нет, улетело».